Так, друзья, закончили камин и печь. Она у нас вот с духовкой. Сейчас ближе подойду, сниму. Топка у нас такая вот нестандартная, с поддувом. Поддувальная дверка, тоже с жалюзями. Они регулируются. Это прочистные дверки. Вот. Также у нас есть задвижка прямого хода. Вот в этом месте. Духовка у нас с термометром. Вот такой термометр. Здесь дверки прочистные. Также сниму с этой стороны. Здесь полотенцесушитель на задней стенке. А с этой стороны задвижка, дверка прочистная.